Окутанная дымкой голубой, плыла земля в космическом просторе. А на земле страдания, слезы, горе, людские беды и людская боль. На небесах, в заоблачном краю, об этой маленькой земле печали, о душах погибающих все знали. Твою судьбу решали и мою. Любовь быть равнодушной не могла. Любовь сказала: «Я пойду к ним, отче, и пусть исчезнет этот мрак полночный. Я их люблю, я их спасу от зла». Смутились ангелы: «Зачем, Господь, тебе не достает хвалы небесной? Там, на земле, поют другие песни». «Нет, я пойду, я стану плоть и кровь, и Божий Сын в наш грешный мир сошел. Он от людей не отличался внешне, он был похож на нас, но не был грешным. И на земле жил с чистой душой, изведал все, все испытал Иисус. Как человек он знал и зной, и холод, он жажду испытал и голод, и искушений дьявольских укус. Он на кресте окончил жизнь свою. Любовь сказала: «Совершилось, отче, когда Сын Божий расставался с жизнью, твою судьбу решил он и мою». И ангелы смотрели на Христа, как кровь из ран его текла струёю. «Зачем, Господь, ты допустил такое?» «Я их люблю», — звучало со креста. «Я их люблю», — и слезы на очах. «Я их люблю», — звучит все тише, тише. «Какие громкие слова! Ты слышишь? Иисус для нас с тобою их сказал. Он возлюбил тебя, друг, и меня. И в эту любовь нам не поверить. Он грешникам открыл на небо двери. Нет, ангелам такого не понять. Лишь сердце сокрушенное поймет, зачем Христос оставил хор небесный, зачем вошел Спаситель в круг наш тесный и с раскаянием ко Христу придет. «Люблю тебя», — сказал Господь и мне. И я пришла к Нему в одежде грешной и преклонилась пред любовью вечной. Такой любви на свете больше нет. Окутанная дымкой голубой плывет земля в космическом просторе. И на земле по-прежнему есть горе, людские беды и людская боль. Но Божий Сын в сердцах людей живет. Его любовью многие согреты. И до сих пор со всех концов планеты «Люблю тебя, любовь тебя зовет». Аминь.